Ребят, всем привет, с вами канал Лидер НН Лайв. Меня зовут Владимир. Сегодня нам помогает на саксофоне Сергей. Сергей уже протестировал 214. Пару слов, Сергей. Великолепная колонка для уличных музыкантов. Сам когда-то работал и хочется вернуться обратно на улицы к людям, к народу. И вот эта колонка чем прельщает меня? Тем, что компактная, удобная на аккумуляторах, удобная в переноске и по звучанию. Она позволяет играть именно так негромко, спокойно, чтобы притягивать к себе людей и не создавать много шума. И очень удобно взять ее вот домой для домашних занятий, домашнего музицирования. Не только как духовикам, но, я думаю, как скрипачам, гитаристам. Великолепнейшая колонка. Ставлю 5 баллов с плюсом. Спасибо. Спасибо. Давайте потестируем 10.06 и 10.04 в следующих роликах. Всем привет, меня зовут Татьяна. Я представляю оптовый отдел компании Лидер НН. На рынке мы с 2004 года и заслужили хорошую репутацию среди наших клиентов. Кроме аксессуаров, в которых более 10 тысяч позиций, есть высокомаржинальный продукт для каждого будущего бизнесмена. К ним относятся колонки, комбики, портативная акустика.
У нас стабильные поставки, гибкая система скидок, гарантия качества. При заказе от 10 тысяч рублей доставка осуществляется за наш счет до терминала в вашем городе. Лучшее сбережение денег – это оборот в товаре. Поверь в себя, открой новые возможности. Если вы хотите больше узнать про оптовые продажи, подписывайтесь на наш канал и пишите комментарий, про какой товар вам интересно более подробно узнать.